Запад всячески демонстрирует Путину, что тоже умеет играть в игру потихонечку, планомерно закручивая гайки дипломатии и затягивая санкционную удавку. И вот уже Путину придется ехать в Китай, чтобы лично просить товарища Си ослабить петлю санкций, из-за которых перестали проходить платежи схематозников. В последний месяц Пекин уже посетили Шольц и Блинкен. Каждый из них внятно объяснил пандочке, что с ее пошатнувшимся экономическим здоровьем лучше не шутить, может хватить санкционный инсульт. А тут еще и Макрон собирается приехать с последними анализами, не исключающими ввода подразделений союзников на территорию Украины. Но крыса пытлива и продолжает намыливать лыжи в сторону Поднебесной, ведь помощь Пекина критически важна. Полезные санкции перекрывают финансовые потоки, а война требует денег ежедневно. Даже опальная Шойга открыла рот и потребовала подкинуть вооружений, иначе наступление может захлебнуться. И это происходит в тот момент, когда российский «Газпром» объявляет о чистом убытке в 6,8 миллиарда долларов за 2023 год. Учитывая то, что раньше он давал прибыль в 14 миллиардов, то фашистская машина убийств недополучила 20 миллиардов долларов. Огромные деньги. Дожимают и австрийских схематозников, финансово прикипевших к пещере. Райффайзенбанк заявил, что в третьем квартале будет сворачивать свою деятельность в России. Алчные коммерсы попытаются выцарапать на продаже актива как можно больше, сопротивляясь не менее жадной братве. И это еще один признак того, что оставаться в фашистском анклаве становится признаком дурного тона. Сегодня кажется, что мясное наступление рашистов вот-вот обрушит фронт ВСУ, которые держатся на пределе. Генерал Гур-Скибицкий признается, Украина на грани, сейчас тяжело как никогда, сказывается нехватка вооружений. Наступление РФ начнется в конце мая, начале июня. Сейчас армия РФ действует как единое тело с четким планом и под единым командованием. Конец цитаты. Между тем, история с арестом зама Шойгу наверняка получит свое развитие в виде замены министра обороны в Кремле. Путин встретился с Алексеем Дюминым, своим бывшим охранником, который, кстати, одно время занимал пост зама министра обороны, а теперь возглавляет Тульскую область. Кстати, Дюмин в свое время поддерживал Пригожина, так что именно ему крыса может доверить место опального Шойгу, после чего зачистить весь старый генералитет и оживить фронты по всем направлениям. По словам командующего сухопутными войсками ВСУ Павлюка, Путин имеет план захвата Харькова и Сум, а уже в 2024 году планирует полностью оккупировать Запорожскую, Донецкую и Луганскую области. Кремль проигрывать не собирается. Его щупальца продолжают потихонечку раскидываться по миру. Рашисты активизировались в Африке, войдя на базу американских военных в Нигере. Американские войска также покинули Чад, а французские были изгнаны из Мали и Буркина-Фасо. Но свято место пусто не бывает, на нем поселяются бесы. И вот уже Кремль заполняет пустоту, представляясь белым другом, не имеющим колониального бэкграунда на континенте. И вряд ли это нравится тому же Китаю, который стремится занять свою нишу в богатой ресурсами Африке. Но это не значит, что все кремлевские хотелки обязательно воплотятся в жизнь. После того, как США разрешили бить своими ракетами дальнего радиуса действия по Крыму, Британия пошла еще дальше и официально дала разрешение бить своим оружием по территории России с оговоркой в рамках самообороны. Украина имеет на это право, сказал глава МИДа Британии Кэмерон в ходе визита в Киев. На фоне того, как Россия наносит удары по Украине, вполне понятно, почему Украина
чувствует необходимость быть уверенной, что может защитить себя. Итак, Брянск, Орел, Курск, Воронеж и Белгород могут готовиться к возвращению намоленной войнушки, которая стучится так, что не впустить невозможно. В Крыму этот стук уже ощущают. Это идет процесс обнуления радиолокационных систем и средств ПВО рашистов. На очереди приводнение Крымского моста, утрата которого станет знаковой в этой войне, но не смертельной для Кремля, потому что Плешивый не верит в возможность поражения. Он готов воевать хоть до 30-го года, выматывая Запад и доказывая ему, что Украина не стоит того, чтобы за нее впрягаться. Но его пещера слабее СССР, а решение о ее постепенной ликвидации уже принято Западом. Осталось дооформить его в Пекине, который исторически всегда был волатилен, петляя от авантюр Мао с его хунвейбинами до возрожденческих идей Дэн Сяопина. Дальний Восток с Восточной Сибирью уже заполняются китайцами, тоже потихонечку, и скоро, глядишь, весь восток пещеры заговорит на китайском. Русский мир Путина с откровениями Дугина медиапровокатору Карлсону — это последняя попытка мертвой империи выбраться наружу, зацепившись за краешек склепа, в который ее укладывает сама история.